Евро 6 дав Пробег Миллион сто тысяч пятьсот шестьдесят два километра Короче Развалилось сцепление Перестали включаться передачи Первое это у нас Рассыпался просто диск Сцепление четырнадцатого года Еще родное Миллион вот сто Пружины повыпадали Попали под корзину сцепление не отпускалось, сцепление вело постоянно, поэтому передачи не включались. Выжимной практически заклинил, вращается двумя руками еле-еле и то на полоборота. Подшипник маховика будет на замену, Все на замену, корзину тоже меняем, маховик остается на месте. Точнее, оставим, поставим на место сальник коленвала, меняем. Меняем на оригинал Пакер в другие не ставим. То есть эта позиция у нас принципиальная, оригинал. Сейчас там все вымываем, достаем сальник. Маховик продуем, почистим. Это у нас все на замену. В ПГУ. В ПГУ. ЭПУ, я, блядь, актуатор сцепления, как хотите. А то начнется, где ты тут ПГУ увидел. Поменяю смазочку, посмотрим. Коробку сейчас на мойку отправим помоем здесь все внутри и будет замена ремкомплекта вилки и трансмиссионного тормоза манжеты трансмиссионного тормоза сальника первичного вала там заодно глянем состояние масла и может быть и масло поменяем сейчас заглушим все пневматические отверстия позакрываем разъемы и на мойку чтобы воды не хапнуло пока везут нам сцепление подготовим все для сборки то разберем коробку а точнее разберем трансмиссионный тормоз помоемся здесь, достанем, ну короче и собираем потом затяжка маховика у нас получается потом будет 50-250 ньютонометров и доворот на 120 градусов на две грани Затяжка корзины будет 65 ньютон-метров, мм. Ну, а тут дальше как разбирал, так и собирай. Там жопка к жопке, как было. Главное, диск той стороной впихнуть и хорошо вот там вот выдуть отверстие вот там вот под стартер, потому что там может быть тоже кусочек какого-то диска сцепления. Потом его случайным образом может подкинуть. И этот потом кусочек попадет под маховик. Потом трещина в картере и вся остальная дрочь. Поэтому все должно быть чисто и красиво.